но не получается быть хорошим. Может, поэтому негатив идет от меня. Я говорю, то такой, с такой с футболистами там я. Я нашел время похвалить. Но футболисты это тоже не замечают. Когда ему раз геркнешь или скажешь где-то непедагогично, оно обижается, замыкается, уходит в себя и потом думает, ты такой неправильный, почему ты меня все время не хвалишь. Поэтому я и, и бояться недостатков своих, когда говоришь, ну что ж ты так, надо так, футболист все равно принципиально не хочет исправлять. Вот это бич наших взаимоотношений. Ну, просто вот как бы на данном, на данном этапе как бы чуть-чуть уже эмоции, может, даже чуть-чуть вышли через край, как бы, и я как бы решил, что уже как бы надо чуть-чуть отдохнуть и как бы сменить обстановку, потому что ну, чуть-чуть уже на, наслоилось, как бы, и все. А как бы, к Волыне все, всегда относился, отношусь и буду относиться нормально к, к, его, к ихнему тренеру. Норм, нормальный мужик, как бы, вопросов нет у меня как бы с ним. И были и трения, и, но больше было позитива, как бы, я ему благодарен. Вообще, как тренеру, то, что он сделал, как бы, для меня в становлении как футболиста. Как бы. При всех негативах, я считаю, что позитива было намного больше, чем негатива. Ну, просто на данном этапе как бы, нам надо отдохнуть друг от друга. Реакция на то, что происходит, в каком мы состоянии, это нас такими создают футболисты, а мы не безразличны. Если бы мы были безразличны, я бы махнул рукой я не зам... сделал вид, что я не вижу или не замечаю. Но для блага команды, для того, чтобы не расширять негатив или погасить в зародыше вот эти отрицательные действия футболистов, приходится иногда включать разные методы. И, наверное, они негативны в оценке людям со стороны. Потому что все хотят тишины, спокойствия и благополучия. Это трудно в футболе. Не было такой думки, не знаю, может, в будущем книжку там написать, вот про эти отроки, от, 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 проведенные в Волыне? Чуть всю правду не можно раскрывать? Да, ну, это, я думаю, это не мне надо писать. Если кто это может писать, это, я думаю, Виталий Владимирович может написать просто. За то количество футболистов, каких было у него и сколько их было, я думаю, там бы неплохая книга получилась конечно.